So in Russia, volleyball is really, really popular. I'm not really good at volleyball myself, even though I'm really tall. Everyone's always said that I should play volleyball, but I'm absolutely hopeless at it. But I do give it a crack every summer. We go to the beach, no, to the, not to the beach, but like to the park, and they've got like special sand areas where they've got courts laid out and stuff. I am hopeless at volleyball. But what I wanted to do is I wanted to try and show you some sort of grassroots volleyball in Russia. And I've got a friend who's a student, and she plays for her local university team. So she's invited me today to come and watch her team play. And then maybe at the end we'll try and ask her a few questions. So let's see how it goes. Это откуда я родом. Я раньше за нее играла. Далеко? Да, с Горбатки. Thank you.
сначала хочу говорить поздравляю. Спасибо. Вы выиграли, молодцы. Спасибо. Я первый раз вообще-то в жизни смотрю волейбол. Очень интересно. Приходи еще, мы очень рады. Очень интересно, молодцы. Я хотел спросить, что вы говорите, когда вы в круге, да, какой-то вот... Это наши общие такие штучки, мы говорим либо и хей, типа хей, там такие, вот. Либо просто хлопаем, это когда подачу подают. И если мы забили с подачи, то мы говорим эйс. Эйс, это когда забили гол, да, с подачи. Это не только ваша команда, это все. Да, это именно в волейболе все так говорят. А вы не хотели придумать какой-то другой язык, чтобы люди не понимали, что вы слышали? Нет, ну когда мы выходим, у всех свое. Кто-то говорит опа, например, просто, да. Кто-то хей говорит. То есть, ну, у всех по-разному, мы говорим хей. У вас есть? А вы давно в волейбол играете? Ну да, мы почти все с детства играем, с пятого, кто-то с первого класса, все по-разному. У нас тоже ранее почти не играют. А как называется это, когда вы типа стоите на сетке, чтобы мешать, когда... Да, мы закрываем подачу, чтобы противник не видел, как мы подаем, наша команда подает подачу, чтобы типа блок ставим. Ладно. Спасибо. Очень интересно было смотреть, и тогда... Приходите еще. Хорошо, буду. Goodbye.